Здравствуйте, дорогие наши телезрители. Все, кто так любит иногда просто сесть и отдохнуть у нашего камина и посмотреть добрую, теплую, уютную, домашнюю телепередачу о жизни нашего региона, нашей области, нашего края и его жителей. Сегодня у нас в гостях заслуженный учитель Российской Федерации, лауреат президентского гранта, поэтесса патриотических стихотворений и просто необыкновенная женщина-путешественница Зоя Ивановна Данилова. Здравствуйте, дорогая Зоя Ивановна. Здравствуйте, Татьяна Александровна. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Совсем недавно у меня появилась идея наши передачи разнообразить, особенно встречи у камина, и дополнить их передачей о путешествиях. Зоя Ивановна у нас отпутешествовала, я не знаю сколько, это и Карелия, правильно? Это и Адыгея, правильно? И Алтай. И Алтай, и на байдарках вы, и по реке Белой тоже сплавлялись, да? Конечно. По реке Белой. Да. И на лошадях. Да. И на лошадях. Причем команда Зои Ивановны Даниловой – это ребята-подростки. Ну, мои внуки. Внуки, но там еще к вам присоединяется кто-то и так далее. Правильно? Вы уже большой командой. Поэтому необыкновенная женщина. Знаете, сесть на коня в ее возрасте, взять своих внуков и пойти по куда? На лошадях вы пошли? По Алтаю. По Алтаю. По Алтаю. По Адыгее. По Адыгее. По Кавказу. По Кавказу. Вот какая у нас Зоя Ивановна путешественница. Недавно она вернулась из путешествия, в котором и участвовала и я его организовывала. И оно было совершенно небольшое. В нашу долину счастья, как переводится, город Кувандык. На горнолыжную базу, на пикник, отдохнуть просто, отдохнуть и вернуться. Да? Так сказать, свой провести мини-фестиваль «Играй гармония» уральская, без всяких определенных планов. Но все, что увидели мы по дороге, когда ехали на горнолыжную базу Кувандык, достойно того, чтобы Зоя Ивановна вам об этом поведала. Дорогие наши телезрители, пожалуйста. Ну, первая была у нас остановка, это в Медногорске. На развилке между Медногорском и Кувандыком. Да. Почему мы там остановились? Вот почему мы там остановились, потому что там был колокол славы. Мы увидели большой колокол, мимо которого нельзя было проехать. Да. А вокруг флаги российские. Это просто каскад флагов российских. И я фотографировала не столько колокол, сколько вот этот каскад российских флагов, который меня поразил и заставил выйти из автобуса и восхищаться. Что это за колокол памяти? Когда и кем он был установлен? Во имя чего? Вот этот колокол был установлен в честь 3 событий, по-моему, в 1917 году. Да, в 1917 году. В 2017 году установлен в память о 3 печальных и страшных для нашей страны событиях. Это Афганская война, Чеченская война и события на Чернобыльской АЭС. И события на Чернобыльской атомной электростанции. Да. А почему там стоит такой огромный черный тюльпан, Зоя Ивановна? Вот этот огромный черный тюльпан выковали арчане. Арчане выковали. Да. И что интересно, этот тюльпан – это в честь вот этих афганских событий, и он растет из гильзы. Гильза, а из него вот этот черный тюльпан. Вот эта гильза как напоминание, что любая война – это трагедия и смерть. Поэтому черный тюльпан. Черный тюльпан. Вот. А еще там есть книга гранитная. Так. Это как бы летопись вот этих афганской войны, чеченской войны, ну и вот чернобыльской. И фамилии тех ребят, которые отдали свою жизнь в афганской войне. Именно вот этих Медногорцы, да, там да. Медногорцы. Потому что на деньги такие общественные, кто пожертвовал, какое-то предприятие пожертвовал, все это было построено вот именно на деньги
добровольцев. Добровольцев, да? И там прямо вот эти фамилии. И Чеченская война, и Афганская война, Именно и Чернобыль, погибшие наши соотечественники. Конечно, не остановиться нельзя. В колокол побить нельзя, а над колоколом купол. Да. И под этим куполом у нас что мы увидели? Вот вы знаете, вот этот колокол, как вот нам объяснили там, он установлен, чтобы мог позвонить каждый, а под куполом лик Иисуса Христа, лик Георгия Победоносца и всех и других святых. И генерала, по-моему, Ушакова Федора. Ушакова. Да, и генерала Федора Ушакова. Ну, потому что он тоже приурочен к лику святых. К лику святых, да. И каждый, кто может позвонить в этот колокол, то есть он хочет отдать дань памяти всем, кто погиб вот именно вот в этих страшных событиях. Далее мы проезжали город Кувандык. Кувандык нам нравится, мы его любим. А он необыкновенный город. Много там арчан поселилось и на дачах, и вот на старости лет. И собирает он и бардовские фестивали Кувандык, и наш фестиваль «Играй гармонию уральская». Но что там еще нас так поразило, что мы не могли не остановиться и не прикоснуться вот к памяти тех событий, которые отражены на этой большом холме. Целая гора, на которой мы увидели женщину, в руках у которой с такими распростертыми руками. Руками, да. Вот. Это холм славы. Что это за холм славы? Значит, сам вот этот памятник, он 5 метров, а постамент к памятнику 8 метров. Да вы что? То есть общая высота памятника 13 метров. 13 метров. И стоит на горе. 100 тонн. Вес этого памятника 100 тонн. Так. Ну и вот там опять таблички с надписями кувандыкских погибших воинов. И, если, значит, нет захоронений, то там земля с места захоронений привезли. В капсулах. В капсулах. Вот этих воинов. Поэтому и еще из госпиталей. Вот именно, чтобы там, горсточка земли была, где погиб этот воин. То есть это какие-то там капсулы или специальные стены такие сделаны? Но это на стенах, значит, высечены фамилии, но их капсулы – это захоронение. Вот. И, конечно, это тоже вот посвящено вот этим трагическим событиям. Но 2 там есть прям мемориальных таких доски с гранита высечены 2 имени Героя Советского Союза. Это тоже Кувандык. У нас, значит, часть металла подарили арчане, которые на своем заводе отлили. И все это отправлено было в Одессу. Федор Фальчук. Федор Фальчук. Да. Это скульптор? Вот это скульптор, автор всего этого мемориала. А Герои Советского Союза хотели и назвать? Более 600 вот там имен. Около 600 имен увековечено. И вот, вот, значит, Борис Гребенников и Василий Козенков. Вот это 2 героя Советского Союза. Одному было 20 лет, он первым ворвался в Новый Буг. Вот туда. Там, значит, был разбит им танк, потом было несколько машин, 250 автомашин, и в этом же бою страшнейшем он погиб. И вот за что был удостоен звания Герой Советского Союза. А 19-летний Василий Козенков, он был на Запорожском, на Сталинградском, на Украинском, на Белорусском фронтах, участвовал в Сталинградской битве, освобождал Крым, Украину, Белоруссию освобождал. И погиб, не дожив до победы, чуть меньше месяца. Как мой дед в Кёнигсберге в 45 году за месяц до победы. Казак, царство ему небесное. Месяц не дожил до победы. Аверин, да, тоже Михаил Александрович Аверин. И память наших уральских казаков прекрасно увековечена в Эйдерле, где построен вот не только комплекс ушедшим 2000 казакам уральским,
но и храм Георгия Победоносца. И весь мемориальный комплекс – это плиты с именами. Ушло 2000, пришло 100 с чем-то человек, вернулось. Понятно, какие потери в Великую Отечественную войну. Такой же комплекс. Поэтому вот эти поездки, они вроде отдыхающие, да? Но в то же время они нас заставляют держаться в форме. Мы живем этой памятью предков, мы живем это поколение. Вот есть воины, да? Есть дети войны. А вот мы уже поколение внуков войны знают о том, что любая поездка, любое путешествие, даже оно и радостное, и веселое, оно сопряжено с памятными местами нашего края, Восточного Оренбуржья, Южного Урала. Путешествуйте с нами. Путешествуйте по Золотому кольцу Южного Урала, везде, где едем мы. И на Иреклу, и на Лужки, и в Сару, и в Кувандык, и Карагайский Бор, и повсюду. И вы откроете для себя очень много такого, что заденет вашу душу. Вот такие, как места памяти. Правильно, Зоя Прям Ивановна? вот до дрожи. Да, до потрясения. Вы услышите много хороших стихов. Вы вместе с этим споете. И вы этим самым внесете частичку своего сердечного тепла, своей любви к нашей Родине и своего объединения. Потому что такие путешествия, поездки нас объединяют. Правильно? Да. Уж если мы и горюем, то лучше горевать всем вместе, а не каждому в своем углу. Ваше пожелание нашим телезрителям? Ну, знаете, вот пожелание такое. Помнить. Помнить это нужно не только мертвым, но больше всего это нужно живым. Вот мои пожелания. Ну вот на такой патриотической ноте мы закончили передачу, казалось бы, очень простой поездке, очень простом путешествии, которое стало для нас и большим открытием. Приглашаем вас всех и в нашу новую рубрику «Хоть на край света» о путешествиях, и в наше путешествие, которое мы организуем в рамках одного большого проекта, который так хорошо, подробно рассказывает наш народный, любимый нами телеканал «Евразия». Всего доброго, дорогие друзья. До свидания. Все.